Ловить раи, это, знаете, это не каждый родится, чтобы заниматься этим делом. Значит, ходил по лесу, увидел, посмотрел, ну и стал ставить. Сначала было просто поймать трой и все, вот любыми путями. Первое, что попалось, это из-под химических пакетов, такие круглые. Из-под вазелина поди. Из-под вазелина поди. Ну не знаю, он что там упакован, они не пахнут. На 300 и вот такой высоты, да? Ну были разные, вот такие. Из картона. На 300, как раз рамка туда на 300 входит. Из картона, вот такой высоты. Из картона, да? Да. Ну вот туда вставил рамку, все, поймал, прекрасно. Доволен был, и первый год так все это было. Потом посмотрел, там соты натянуты, языки натянуты, доставать, надо ее немножко сжимать. Ну, в общем, дело так не пойдет. И в результате я опробовал массу ловушек. Очень долго задержался на ловушках из коробок из-под сигарет. Вот это вот Донской табак, Мальборо. Ну, не те сигареты, которые сейчас курят эти дамы, а те, которые раньше мужики курили. Там размер, как раз рамка входит, додановская, и остается еще там 3-4 миллиметра. И 6 рамок. То есть готовая ловушка. Вот из нее я, наверное... Картон, да? Картон. Да, хороший. Да, хороший, особенно Мальборо, там пятислойный, он твердый. Я ловил примерно года 4-5. Ну, поэтому вначале я к пчеловодству так относился. Ну, погибнут, так погибнут. Потому что я ставил по 50 ловушек, ловил по 18, по 20 троев. И думал, я всегда был с пчелами. Ну, потом несколько раз, значит, во-первых, я на елке взбираюсь без всяких приспособлений. Там, подпрыгнешь за сучок, ноги подтянешь и так дальше. Пару раз этот сучок ломался, и я падал на спину. Вот. И сейчас я уже у меня уже современное рейловство. Вы уже не смотрите. Забитые скобы. Или манипулятор. Нет, лесеночка складная, гнилая лежит. Раскладная, да. Раскладная, да. Да. Теперь, значит, ну вот до последнего дня я делал... Во-первых, я проверил, в какие ловушки, как ловятся пчелы. Значит, пчелам важен размер. Вот ну, в этих литрах можно, как к фляге ближе. Фляга там 50-40 литров. Вот 50 литров объем, это нормально. 60 тоже. Вот после 70 они уже плохо осваивают, плохо залетают, видимо, слишком просторно. Маленькие тоже. Я думал, как хорошо, сейчас эти ящики из-под пакетов буду ставить. Нифига не идут. 6 рамок. Да. Ну вот так. Эта коробка-то из-под сигарет очень подходит. Вот. Потом я стал брать все, что угодно. Кстати, мои друзья из Нечкина, они берут, значит, додановский улей, это 12-рамочный, сделанный из 5-10 миллиметровой сетовины, и затаскивают его наверх. Ну, мужики вот такие громадные, я посмотрел на них, куда мне до них? Они не считаются. Ладно, пойдем, как спустить это потом? Первую ловушку из рамка Ну да. Ну, я сейчас не буду рассказывать, кто из чего делает. В принципе, мой совет: из чего вы хотите, из того и делайте. Но пчелы знают, что если материал тонкий, а рядом стоит ловушка из толстого, они, эти разведчики, или как в наших краях говорят, ищея, они все это облетают, обнюхивают, они знают, это тонко, а рядом стоит потолще. Все, они возьмут, значит, перейдут оттуда. Вот, объем. То есть они все проверяют. А ну, когда уж некуда деться, то садятся, куда уж придется. Вот. Значит, с объемом я вам сказал. Теперь, ну, приманивать. Сейчас все апирой туда в баночку заворачивают, значит, в марлечку или в тряпочку, чтобы он медленнее высыхал. В трубочку. Трубочку? Да, пластику. Ну, тут видите, сколько вариантов. Кирпик. Да. И потихоньку, чтобы он потихоньку
испарялся. Да, и там тряпочка. Ну, это вот все правильно. Я не рассказываю, как ловить на пасеке рыбы, там этот применяют этот апимил, апирой, очень интенсивно. Ну вот, значит, об этом тоже вы прочитаете, как приманивать. Одно только важно. Надо, чтобы под ловушкой пахло жилищем пчел. Лучше, чтобы там, ну, обязательно был холстик. Обязательно, ну вот прополис, я, например, на елку-то сяду, довольный, поставил. Значит, беру прополис из кармана и, значит, огонечек, лучинку раз, и он копает на эту самую, на веточку, где стоит ловушка, где летит. Можно так. Некоторые спиртовым раствором ловушки. Выше литка тряпочку. Да, как угодно. Ну, да, и прополисный порошок лучше так сделать его, навернуть на сучок, чтобы пахло. Вот это самое главное, чтобы пахло, и все. Поэтому следующий момент, это куда ставить ловушку. Когда я их поставил 50, то я понял, что работают только из них там 10. Остальные стоят бесполезно. Я второй год поставил, и все повторилось тоже. То есть как у ослов в горах есть свои тропинки, так и у пчел есть свои ходы по нашим этих пересеченной местности и прочее. И не всегда, ну, по лагам, но не в каждый лог они залетают, и не каждая сторона лога ловит. Ну, в общем, это сложно. Надо шукать и пасеки. А? Шукать эти пасеки соседские. Как вы думаете, встаешь на горку и знаешь, что вот в той деревне пасека хорошая. И вы смотришь, от нее лог идет. И вдоль этого лога километр с километром. Хорошо, лага. Ну, тоже не все лага. Я в разные лага ставить. Не по всем лагам. Летят поперек лагов. Им нужно закамывать. Поперек лагов. То есть эти места, когда вы в первый год, если вот занялись сейчас поимкой раев, в первый год надо поставить несколько ловушек, может 5-10 в разных местах. Ну, какие места? Вот, например, я смотрю, там лог, тут поле. И елки делают такой вот значит, провальчик, там опять. Вот точно они пойдут по этому провальчику. В этом провальчике ставишь не на середину, а где-нибудь на какой-нибудь, значит, скос, где елка выделяется. Елка должна быть, почему я говорю о елке? Ни на сосне я ни разу не поймал, ни на березе, ни на осине. Я ловлю почему-то только на елке. Может быть, я и на липе, и на черемухе ставил. Нет. Ну, другие говорят, что на всех деревьях. Может быть, там, где нет других деревьев, если но у нас елка. Если нет елок. Да, если нет елок. Вот елка. Есть елки, которые, значит, это вот мать все знает. Начитался где-то. Пришел, да. Значит, елка мать. Ну, это значит елка большая, сучковатая. Когда она сгниет, ее называют бараной. Вот, и, значит, лезешь прямо, становишься на сучки, и очень легко залезать, и сучи идут вниз. Раи залетает вроде им удобно так. Там, конечно, надо предусмотреть, как будет рой залетать. Надо, чтобы было место, такое свободное пространство, чтобы залететь. Окно. Но тут второй момент. Если сделаешь окно, твою ловушку будет видно с дороги или с лога, где ходят люди. Вот. Они обязательно это самое заинтересуются. Пастухи, которые пасут, обязательно ее скинут и посмотрят, что внутри делается. Вот. Поэтому надо немножко замаскировать. Я тут же ломаю ветки зеленые и вот так вот накидываю сверху. Чтобы ход был, а ловушку не будет. Или красить ее надо соответствующим образом. А соответствующим это взял с земли, развел с глиной и обмазал так руками. Высохло и почти так же. Лампой жгу. А? Лампой жгу. Ну, видите, вы такой, у вас лампа еще есть. У меня еще лампы-то нет. Какая лампа? Газовой горелкой. Да, сверху жжешь вот так О, вот. так, ну, это ребята передовые. Да нет, я еще по-прежнему это самое лазаю, как этот обезьяна по этим елкам. Вот. Значит, я сказал про... Ну, место это очень сложно. И елка вроде все. Да, обязательно вода. Да, Что такое вода? Это обязательно. Вода, ну не обязательно там река. Большая река, кстати, это очень плохо.
А там, чтобы, значит, как говорится, Иванушке напиться из копытца было. Кстати, этим Иванушке вот так. Дорога службами идет. А? Дорога службами идет. Дорога, Да. ну, дорога служебная, она высыхает. Рядом сырое место, что было. Сырое, да, чтобы сочилась водичка. Обязательно. Иначе дело не пойдет. Так, ну летками туда-сюда, это все там спорят. Куда раи летят. Ну вот тут я одну вещь скажу. Значит, поскольку я работаю, мне некогда сидеть на пасеке, у меня, значит, помощники сейчас не могут собирать раи. Вот, значит, как я... Ну, один из способов самому приехать и снять. Значит, если жена позвонила, я на работе, я беру такси, через 40 минут до Гальяна, до Макарова доезжаю, он еще сидит. Вот 2 раза я успел, а 3-й раз я такси вызвал, и кто-то меня в коридоре, там, коллега, завел со мной какой-то научный разговор. Я опоздал на 20 минут, и он улетел. Значит, это, значит, способ быстро приехать, скажем. Второй способ – поставить ловушки свои, на свои раи. Нужно только... Обложить свою пасеку. Да. Я обложил. И обложил, да. Значит, у жены, Когда работал, когда работал. спрашиваешь, в какую сторону он летел. Он Прямо туда. на пасеке. Пошел и снял, принес домой. Но редко попадает. Улетает. Ну, не знаю. Свои пасеки. Свои. Не, правильно просчитать дорогу. Проверяю, у меня матки меньшие. Потому что у них есть разложение, охват новых территорий. Поэтому Да. километр хотя бы надо уносить. Вот по охвату новых территорий. Значит, раи перваки летят на север летят, да. И недалеко. А втораки и там далее, они летят куда попало, на юг, и летят они далеко. У них больше возможностей освоить новое пространство. А в этом году раев вообще не было. Кругом лес. В этом году? У меня не было. Нет, я нынче У нас поймал там в районе все умирало. много. Погибли. Теперь, значит, еще раз возвращаюсь к тому дереву, которое вы нашли. Как его найти? Ну, я не знаю. Во-первых, если где-то прибился рой, на следующий год рой прививается обязательно туда же, если будет роение. Почему? Вот это мы изучали, даже на пасеке. Почему они прививаются к одной же той же палке там и прочее. Когда они сидят, солнышко, у них, значит, железы заполнены этими восковыми пластинками, они у них есть, потому что им сразу строили. И у них за счет солнечных лучей топится этот воск, и он остается на елке. Он потом замерзает, но приходит Новый год, солнышко снова топит, и этот запах снова остается. И они, вот одна из гипотез это вот такая. Может быть, она не правильная. Но они этот запах прошлогодний, пчелы чувствуют. Может быть так. Но если они это чувствуют, значит, надо нам самим этот запах создавать. Как-то ходить по... Как делать... так вот это же способ. Надо ходить и мазать эту самую елку прополисом и воском. И туда ставить ловушку. Может быть так. Многие мажут Я просто перестал пером. высоко. Ладно, ловушку только намазать. Раньше ставил высоко, сейчас перестал, но медведи достают. Ну да, теперь когда ставить? Конечно, ставить хотелось бы пораньше, чтобы разведчики определили. Но, значит, там есть желающие заселиться, это осы и шершни. Оставлять, вот сейчас я делаю ловушки, которые можно приносить домой уже, можно по снегу даже. То есть после того, как уже все закончишь на пасеке, сходил и принес. То есть там много меду. Оставлять надолго тоже, там куница. Если картонная или с ДВП ловушка, куница это не пощадит вас. Она расковыряет и все съест. Вот такие вот. Да, вот куницы тоже больше даже, чем медведи. Да. На зиму когда страдаешь. Да не только на зиму, летом. Куница, там и Да. дятел будет. Еще один момент. Да? Вот вы сказали, заметили правильно, что пчелоразведчики проверяют толщину стенок. Проверяет. Чтобы, а если сделано из ДВП, фанеры, вот где литок, там надо доску набиваешь дыркой, и она проверяет. Имитация, что тут. Да. Да. Я так же делаю. Хорошо, хороший совет, да. То есть Набивается доска, и в доске Да делается понятно. толщину литка. То есть пчела думает, что тут вот такая толщина. У меня фанера, она так и будет. Ну, что еще?
Везде Так, мошенники. теперь вот не сказал, наверное, это надо. Чем снаряжать рамки, да? Ну, конечно, если я ставлю там даже 10, значит, этих, так все равно жалко же эти рамки-то. Значит, одну рамку можно еще поставить, остальные, значит, такие. Значит, сейчас я делаю просто, ну, все советуют, значит, планочки, лучиночки, значит, покрытые воском, да? Вот так вот, в борт. А я в одну сделал, дырочки просверлил, и тут, и с этой стороны, и проволочки алюминиевые вставил там, 2-миллиметровые, намазал воском. И они там привелись, и это Я делал строится. старые рамки вырезанные. А? Вырезанные рамки. Берется Можно, старая можно, рамка. да, да, Вот вы- ну, масса способов. Нет. Вот до первой А вчера до первой проволоки Ну, опять же, остается три там сантиметра. 2-3 сантиметра, где светлая Слушай, сушка. да. Все остальное вырезается, и Да, это да. с проволокой ставится весь вот это. Я одно не сказал, что я сейчас осваиваю борти. Значит, нынче я сделал, в прошлом году еще, они уже высохли. То есть, Колода не борт. ну вот я не знаю, как назвать. Ну нет, она... Сердцевина Я сейчас я расскажу, как сделано. Да, Это дерево. осина взята 2 метра, распилена пилой пополам, выдолблена и соединена этими обручами железными. Вот пилы. Это колода. Колода, пусть будет колода. Не сосновая такая. Да. Неделю делаю. И вот там, зачем туда рамки ставить? Туда, наверное, я все это сделаю. Либо Тоже лучиночку. хочу. А? Тоже хочу такую сделать. Вот. И, кстати, вот сейчас я покажу вам фильм про одного Роялова. Ну, он наиболее мне понравился. Оказывается, этих фильмов про Рояловых Очень пруд много. пруди. Очень много. Я уже 2 дня выбирал, вот выбрал для вас специально это. Вот. Значит, поскольку сейчас очень многие хотят иметь сотовый мед, вырезать это из рамки, это одно, а брать его вот уже из естественных условий, из борти или из ульев, в котором вот так вот рамки без суши были, это другое. Там нет суши, то есть нет вощины, которая сделана где-то на заводе. Я помню случай, это было давно, конечно, наши целый вагон меду сотового насобирали, поехали торговать в Турцию. И при анализе там обнаружили, что в этом меде сотовом есть церезин. Вощина была. Вот. Сейчас обычно за этим мы следим, пчеловоды. Мы знаем, где чистая вощина, без церезина, чистый воздух, да, скажем. И то может нас. Все равно